Киноцентр Евгения Крыжановского представляет Приколы 13-й школы! Всем привет! Вы знаете, что такое школа? Школа – это уроки и экзамены. А 13-я школа – это еще и шутки и приколы. Не верите? Смотрите сами. Так, убрали телефоны. Крутиков! К какому семейству относятся кроты? Семечкин, подскажи уже. Что? К какому семейству относятся кроты? Кроты относятся к семейству дачных вредителей. Юлия Сергеевна, кроты относятся к семейству млекопитающих. Ну, а чем питаются кроты? Травкина. Крот съедает каждый день количество пищи, равное его собственному весу. Да? А откуда крот знает, сколько он весит? Ну а теперь, друзья, последний вопрос. Эдуард Эдуардович, мы, конечно, поздравляем вас с рождением сына, но тут такое дело. Вся школа гудит. Это правда, что вы его назвали Лексус? Ну да, правда. Назвал. Вы что, дурак? Ну и пусть дурак. Зато теперь у меня свой Лексус есть. Ребята, а давайте сегодня поговорим о совпадениях. Вы можете привести примеры каких-нибудь совпадений? Галкина. К нам вчера в гости пришла мамина подруга. Ее звали так же, как и мама, Наташа. Да, это совпадение. Лисова. А я смотрела по телевизору фильм. Там дядя в чужом городе попал в такую же квартиру, как и у него. Да, это совпадение. Это известный фильм, называется «Ирония судьбы» или «С легким паром». Белов. А мой дедушка нечаянно надел чужие ботинки, и они ему подошли. Да? Да. Чеширские. А у нас было не просто совпадение, а удивительное совпадение. У нашего папы и у нашей мамы свадьба была в один и тот же день. Да. Вот всем этим наша 13-я школа и отличается от вашей. Поэтому приходите к нам почаще.